Всем привет, с вами опять я, Ракунчик, только с другого аккаунта опять. И сегодня я вам покажу один секрет в Animal Hospital. Вы знали, что доктор это не... Он как бы не должен быть доктором. Знаете почему? Если вы подойдете к вот этому и посмотрите наверх, видите, это доктор. А еще, если зайти в игру, и когда к вам приходит доктор, он ходит в какую-то странную дверь, в которую нельзя зайти. Ну вот, доктор. Это не доктор.